Итак, привет, друзья! Сегодня мы будем устранять скрипы в машине. У меня заскрипела вот именно вот эта вот дверная карта. При езде, когда автомобиль движется, создаются вибрации. И эти вибрации, от этих вибраций начинает скрипеть вот эта дверная карта. Вот такие вот приблизительно звуки появляются. Так вот она скрипит. Я подразумеваю, что это скрипят именно клипсы, которые находятся именно в этих дверных картах, которые защелкиваются в металл. И вот эти пластиковые клипсы трутся об металл, который в дверке, и создают такие вот звуки. Что мы будем делать? Мы снимем вот эту дверную карту, посмотрим все эти клипсы, вот, и промажем их маслом. Смажем их маслом и обратно поставим эту дверную карту. Вот, и посмотрим, будет ли скрипеть наша дверная карта. Так что погнали! Так, получается, мы сняли дверную карту. Как видно, у нас вот здесь заклепка есть, то есть это вот пластиковая клипса. Это раз. Здесь какая-то поломанная. Здесь вот какая-то поломанная. Здесь. Здесь. И здесь. То есть раз, два, три, четыре. 4, 5. Шестая у нас поломанная. Вот, и что мы сейчас делаем? Смазываем и ставим обратно. Погнали. Так, получается, я уже собрал эту всю карту дверей. Вот. И получается, сейчас вот при нажатии здесь уже ничего уже не скрипит. Вот я нажимаю, нигде ничего не скрипит. Все. Вот таким вот бюджетным способом мы устранили скрипучесть дверной карты. Если вам понравилось данное видео, ставьте лайки, подписывайтесь и до новых встреч. Всем пока.